Говори как носитель. Как сказать по-английски «наготовить кучу еды»? Конечно, есть выражение cook a lot, но это очень просто. У носителей есть замечательная, очень атмосферная фраза cook up a storm. Как говорится, готовить с размахом. Так часто говорят, когда кто-то готовит много еды для гостей или праздника. Например, Mom cooked up a storm for Thanksgiving. Мама наготовила много еды на День Благодарения. I'm going to cook up a storm tonight. Сегодня я много всего наготовлю. Итак, запоминаем cook up a storm. Готовить вовсю, наготовить кучу еды. Готовить с размахом. Если впереди праздник или вечеринка, cook up a storm. Говори не просто правильно, говори как носитель.